Ну, такое обидное поражение сборная. Вот, как вы считаете, заслужила сборная России поражение с таким счетом 2-0? Проиграли, не заслужили. То есть в чем вот причина, на ваш взгляд, все-таки чего не хватило сбору? Сложно сказать сейчас. Надо проанализировать. Многие вещи не получаются, может времени не хватает. Я не знаю, надо смотреть, проанализировать. Мы очень много ошибок допускаем. На каком уровне? Мы можем ожидать другой игры с командой Бельгии? Что-то про это? 24 дня постараемся. Все, что лучше. Как вы отреагировали на реакцию публики? Как играть под это? Наверное, если мы показываем такое на футбольном поле, значит, наверное, мы это заслужили. В чем соперник превзошел сборную России? Быстрее, что ли? Исполнили эти два момента. Саша, издалека почти не видно. Вот здесь тоже пару вопросов. Надо проанализировать.